За вами, <смеш> Может, <как -то> <смеш> да. Тоже, катер за нами поки не їде. Ми вирішили дізнатися, хто як розпочав пити жербу мати. І перший нам розкаже і старожил мати клубу. Ви його впізнали, його в темряві не видно, але по голосу ви його впізнаєте. Отже, о, так від, трошки багато від Ну, було я там в далекому... 2004, не, вру, 2005 году. А вот. Впервые я попробовал по рекомендации моего двоюродного дяди, который привез некую неведанную траву, как панацею от всех болезней. Вот. Ну, я попробовал больше как лекарственное средство. Но вкус был интересен. Не могу сказать, что сразу вкус меня вот поразил, что это мое. Ну, не было такого. Очень запомнился аромат. Аромат был действительно такой вот не чай, не кофе, необычный, очень необычный и приятный. Такой лиственно-древесный. Аромат мне запал в душу. Хотя я приготовил через френч-пресс. и, в общем, всеми методами, которыми не рекомендуют готовить мато пяточек да? крик Да, да, да. Заварил, настоял конкретно. Вот. Ну, вкус, аромат запомнился. Потом продолжилась эта история примерно через месяца 3-4, когда я решил подарок дорогому тренеру сделать. Вот. И что-то необычное хотелось приобрести. приобрел я набор, комплект тогда я коматы делал комплекты 250 грамм пачечка колобасы бомбили ну так как я еще ничего не знал как с этим вообще быть нашел пару ресурсов рунетовских порон гору кажется не реклама так для истории Пип. вот почитал немного и вот когда я перед тем, как дарить этот подарок, подумал, не, надо все-таки, нельзя же кота в мешке дарить. Надо все-таки узнать, а как ты оно ты там. Пачка. А пачка была такая удобная, она как бы закручивалась и практически не было, не было там плотно заклеена, такого не было. Просто я ее так развернул, чуть-чуть раскрыл. Она на скрепочках была, кажется, степлером зашита трошки отсыпал грешным делом. Да простит меня, дорогой тренер. Но ты, потом, потом ты потом всю пачку? Зашил степлером обратно. Ай, Да, был такой а что это за марка была? Не едит, то Если верить тогдашнему завозу, это был скорее натура. Натура в расфасовках Экоматы. Вот, Санесовская. Риос вот, уже был позже, а тогда это было Sanessa. Но Она была такая довольно мягкая, спокойная. И вот я уже попробовал заварить. И второй раз уже заваривал не в French, а просто в чашечке. Долго плевался этими фракциями. Вот. Ну и тогда мне с наборчиком досталась инструкция. Комата заботливо вкладывал такую инструкцию, как готовить. То есть, что зачем, какой порядок действий. Увидел там тыкву. Ну, естественно, тыкву я подарил тренеру вместе с набором. Уже оживлено Нет. С инструкцией. А. Вот. Ну, инструкцию я прочитал, запомнил, что смог. И уже потом первый колобас я приобрел вот тот с индианцем, который его замак расколол в 2012 году. Вот. Я приобрел тогда же конце, да, где-то в сентябре пятого года, это было, 2005 -го. Ну и я его уже ж по инструкции раскачивал, вот этой же купленной пачкой, экоматовской. И нашел фирмочку, которая торговала, торговый дом на Ди, именно на Ди, без буквы Н. Вот, Чтобы не было путаницы, это было локальное такое. Тебе трошки было еще до бы потому уже не видно. Да, да не важно. Голос из, из, темноты. Дождь как там занимательных сказок. Вот. Ну и в общем вот этот торговый дом на Ди на самом деле был реселлером Экомата, это я узнал потом. Я у них приобрел тогда пачку натуры зеленую, полноценную, полкило. Вот. И пачку Коста Норта. И вот с этого уже началось. То есть до зимы я уже примерно наловчился пить в колобасе. Вот. Хотя засыпал я, честно скажу, в то время не больше даже не третий, а четверти. Вот. Заливал 2-3 раза и выбрасывал. Да, так было. Вот. Потом уже, когда в, получается, в декабре 2005 да, в начале. А что все-таки змусило продолжить его пить? Если с первого, но как бы так особливо за смаком не дуже вразило. Вот чем дальше пил, тем больше нравилось. И нравилось не только вот как мне действует на вообще в целом организм, потому что я говорил уже, да, что у меня пониженное давление было всегда, даже гипотония, то есть вплоть до того, что когда мне иногда брали кровь, головокружение и там все побочные эффекты от этого. Вот. Поэтому мне маты шел хорошо. Я уже постепенно потом стал увеличивать дозу. До двух третьих, конечно, я не дошел. Даже через год. Вот, только через года два. Но когда появился вот, вот этот вот замечательный колобас, которому уже 10 лет, я уже начал примерно на треть засыпать в него. И на треть уже пить полноценно начал читать уже аргентинские ресурсы посвященные этой теме. Потом уже чуть позже появились социальные сети, там находил всякий материал. Ну а потом уже с Вазамаком начали вместе пить и позднее появился форум. Но это отдельная история. Так что на этом завершим наш рассказ. Понимаешь? Yeah. Так я краще мобучек, если надо добавить область, так будет О, вот так классно это мне Первый раз маты попробовал около 10 лет назад, может быть, чуть меньше. Случайно там, в ресторане, там, в меню, думал, что, что бы такого интересного выпить, чтобы не, не алкогольного, но интересного. Вот, прочитал матр, вспомнил, что что-то где-то слышал. Принесли мне в стеклянном бокале не пивном, но отдаленно напоминавшем какую-то траву насыпанную, вот, с палочкой, с какой-то сеточкой внизу, непонятно что оно такое. Было, травы там немного, она плавала так вот. Ну если вот примерно вот бокал был поллитровый, то ну, где-то жменька небольшая. Вот. Экономили. Эк Экономили, <связь> да. Но ну я тогда не знал, я подумал, так это нормально, попробовал. Ну, какой-то травянистый, чуть-чуть отдающий травой напиток, сладенький. Я не понял, что и как, мне не понравилось. Вот. Я понял, что маты это что-то что, -то, что -то не то. Вот. А второй раз, это около трех лет назад, что-то там жена вспомнил, что я когда-то сказал, вот интересно бы попробовать второй раз жизни вот маты правильным, аутентичным способом, подарила мне колобас, да? Как-то так. Вот. Колобас пролежал дома неделю. Я все думал, где же теперь взять маты. И купил, купили потом через неделю, выйдя из новуса, ну, из кассы, ларек чайной краины. Я подошел, спросил маты. Да, конечно, есть. Земляничка. Не, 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 я спросил, что какой. Ну, есть вот маты, есть земляничка. Да, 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 да. Я решил же не настоящие маты. Ну, вот это вот самое, что не на есть настоящие маты. А Не знаю, не знаю, какой них. Я купил, дома его попробовал ну лучше чем в ресторане <свят> но все равно вот тогда вообще даже примерно не понимая ну не зная ничего матой какой он должен быть что это такое вот у меня создалось впечатление что что-то не то эта пачка у нас потом простояла года полтора куда она делась не помню что я ее не пил вот но ее нету начал искать что где удалось купить на сайте в общем каком-то каком-то который звучал на форуме у нас, ну уже, ну уже не в друзьях у нас, я так понял, вот. Э, купил, привез человечек, э, какое а, а какое, Росомонт, вот, да-да-да, вот, Especial, попробовал, э, тоже почитал в интернете, как правильно заливать. О оживлении колбас я тогда не слышал. Мне очень понравилось, чувствовал прилив там радости, вот, хорошего настроения в отличие от кофе, не э, бух, бух, и, через это, а просто вот долгое время, вот вечер. Вот. А форум на каком этапе? Форум открылся, э, наверное, буквально сразу вот после того, как в форуме, на меня напали комары вот после того как вот уже попробовал Росомон... а когда я искал купить настоящие маты вот попал в том числе на форум по вопросу где купить в Киеве маты вот тогда же не не зарегистрировался прочитал зарегистрировался через пару дней после того как попил маты и понял что вот это то, что мне интересно. Потом я после того, как попил маты, вернулся. Все-таки мне было очень интересно к чайной Украину в том новости. Вот и задал вопрос: а что же у вас вообще за маты? Ну вот маты, маты аргентинские маты. А что за марка? Мне сказали, что а марок нету в принципе. Ну, марок ну, не может существовать у маты. Вот есть маты, это вот, вот трава. Я, ерба, нет, мне сказали, что это марка ерба маты. Что есть какие-то там, ну, не настоящие маты, это ерба маты, настоящие. Вот, я полывался, пошел пить домой Вот как-то так.